Всем привет! Вы на канале Креативный слой, с вами Ксюша и Миша. Всем доброго дня! Я заметила, что вам очень интересна тема декоративной штукатурки для влажных помещений. По этой причине это видео будет посвящено плитке терраса, которую можно сделать в ванной комнате. Для начала необходимо сделать элементы, которые характерны плитке терраса. Для этих целей я буду использовать цементную затирку. Она уже готового цвета, светло-бежевая, торговой марки Литокол. И в нее добавлю оттенок охра торговой марки Текс. Капаю небольшое количество пигмента и делаю такой легкий недомес. Таким образом. Сделали такой небольшой недомес и переливаем на плоскую поверхность. Делаю я это вот таким образом, то есть именно разливаю ее и слегка разглаживаем, делая чуть более плоской поверхности в разные стороны. Толщина где-то должна получиться в районе полусантиметра. Как мне кажется, разводов недостаточно, по этой причине я добавлю еще пигмента. Так как в террасе используется обычно несколько оттенков, поэтому второй цвет я буду использовать светло-голубой. Я выбрала для этих целей затирку торговой марки Kilta. Это тоже цементная затирка, цвет 90. Также потребуется зеленый изумрудный оттенок пигмента, который я предварительно разбавила с водой и заправила в распылитель. Так же, как и с предыдущим цветом, я разливаю затирку на пленку. Разравниваю шпаклевку перед тем, как распылить на нее пигмент. Необходимо ее равномерно распределить по всей пленке. Когда добились однородности, после этого мы уже распыляем сам краситель. Распылять главное с расстояния, чтобы были такие более крупные крапинки. Чем выше я распыляю крапинки более крупные. Тем же голубым оттенком затирки, только уже добавляя в него цвет морская волна пигмента Экотера, делаю недомес. Наливаю его также небольшое количество в саму затирку. Добавила пигмент и так вот слегка его размешиваю. После этого переливаю и разравниваю. Делаю движения в разные стороны, чтобы был такой аккуратный перелив цветов. Вот то, что у меня осталось еще в банке, также домазываю в некоторые места, там, где, к примеру, не очень четкий смаз получился. Предыдущую часть, где я уже заливала голубую, тоже можно добавить небольшие вкрапления, то есть того вот недомеса, который мы сделали. Здесь самое важное вот в этой работе сейчас сделать как можно более неоднородную поверхность этих частичек, которые в дальнейшем мы будем ломать и использовать для нашей плитки. Чуть-чуть вот так разравниваем, не сильно, буквально такой небольшой недомес. Можно, в принципе, так и оставить вот эти вкрапления. Таким образом делаем все необходимые нам оттенки. Также я добавила еще четвертый цвет, это карамельная затирка, и сверху красный пигмент распылила. Все это мы оставляем до полного высыхания в течение суток. Затирка полностью высохла, и за счет того, что мы делали в ней недомесы, она получается двухсторонняя. То есть выглядит она вот таким образом. Как обратную сторону можно использовать, так и верхнюю сторону можно применять в декоре. Далее ломаем ее на фрагменты. И сразу необходимо это собирать в емкость, чтобы кусочки оставались в одном месте и не терялись. Точно таким же образом я ломаю желтую, все остальные цвета. Так как затирки мы используем разных производителей, ведут они себя тоже по-разному. Какие-то более эластичные, например, у Kilta голубая затирка, она более эластичная, поэтому она ломается
немножко по-другому и более мелкие кусочки дает. Желтая у нас, по-моему, была самая простая литокол. Она получается более такая жесткая и ломается на более крупные фрагменты. Так что имейте в виду, смотря какую вы хотите получить плитку террацию, исходя из этого можно выбирать затирку и производителя. Опять ломаю дальше голубую второго цвета. Здесь затирка у нас была Килта. Она ведет себя более эластичным образом, поэтому в качестве затирки, конечно, швов она хорошая, но ломать ее достаточно сложно, именно контролировать, какой разлом получится. Приступаю к последней затирке, красной. Тоже сейчас посмотрим, как она себя поведет, потому что это затирка торговой марки Mapei. Посмотрим, как она ломается. Кстати, она тоже одна из недорогих. И ломается она тоже крупными кусочками. То есть примерно так же, как и литокол. И тоже вот обратная сторона, какая у нее. Верхняя. Перекладываю в отдельную мисочку. Особо длинных вот таких лучше не оставлять, их не использовать, а именно покороче немножко делать. Такие крупные тоже хорошо смотрятся, но краешек лучше у них снять. Вот так. Пока высыхает затирка на пленке, вы этим временем можете подготовить поверхность, то есть нанести гидроизоляцию. Я окрасила поверхность в белый цвет, чтобы наиболее близко было к тому, что у вас на стенах. То есть у вас, скорее всего, там шпаклевка либо штукатурка белого либо светло-серого цвета. Поэтому наносим гидроизоляцию. Я выбрала вот такую гидроизоляцию, это Master Good, она не очень дорогая, то есть такой эконом-сегмент гидроизоляции. Наносить ее необходимо в 2 слоя обязательно и толстым слоем. Она по цвету немножко зеленоватая, я в нее добавлю пару капель синего пигмента, чтобы она нам больше подходила по цвету. Так, наливаю буквально пол колпачка в нее. Хорошенечко размешиваю. По мере необходимости можно добавить еще. Чтобы не испортить гидроизоляцию, пигмент можно добавлять не более 5% от объема. То есть черный цвет сделать из нее не получится. После того, как хорошо размешали пигмент, переливаю в ванночку гидроизоляцию и наношу ее валиком с длинным ворсом. Набираю на валик. Наносить ее необходимо достаточно равномерным, но при этом толстым слоем. В дальнейшем этот цвет будет у нас виден только в швах. Она может быть как жидкая, то есть вот как я сейчас наношу в виде краски, также она может быть сухая в виде штукатурки. Жидкой работать гораздо проще. Если вы не будете использовать цветную гидроизоляцию, то места швов необходимо будет прорисовать просто водоэмульсионной краской. Таким образом, заполняете поверхность в 2 слоя с межслойной сушкой в 2 часа. Поверхность готова к последующему нанесению через сутки. 2 слоя гидроизоляции высохли в течение суток. Далее можно приступать к разметке нашей будущей плитки. Делать я швы буду при помощи контурной ленты. Такая лента продается в магазинах для авторемонта, то есть автопокраски. Также можно ее заказать через интернет-магазин. Она существует нескольких видов толщины. 3-мм и 6-мм, также, по-моему, 9 и 12 мм встречается. Я для этой работы буду использовать 6-мм. Размечать швы будущей плитки я буду при помощи лазерного уровня. Сделаю сначала горизонт и центральную линию. После от них буду откладывать размер плитки. Плитка у меня будет 60 на 40 сантиметров. Я приклеила контурную ленту. Главное в этой работе ее сильно не натягивать, чтобы она не возвращала форму и не искривляла ячейки в дальнейшем.
Далее приступаем к нанесению шпаклевки. Шпаклевку использовать обязательно цементную. Я выбрала Витанит VH. Шпаклевку я уже размешала с водой, и она готова к применению. Наносить эту шпаклевку я буду при помощи шпателя широкого. Широкий нужен для того, чтобы сделать как можно более ровную поверхность. Набираю шпаклевку. И приступаю к нанесению снизу вверх. Заполняю где-то толщиною в 2 миллиметра. Сильно ровно можно не делать, если какие-то углубления остаются, неровности, ничего страшного, мы их в дальнейшем все равно зашкурим. Также в эти места будем вклеивать наши кусочки терраса. То есть я выбираю самые красивые, самые крупные кусочки и расклеиваю их по плитке. Вот почему я все сразу не заполнила всю плоскость. Чтобы видеть, где у нас заканчиваются наши швы. И не вклеивать туда кусочки террасы, чтобы они потом не оторвались. То есть я вот убираю кусочек, к примеру, вот уголочек, почти 90 градусов. Я его вклеиваю вот в такие места, то есть где вот именно у меня будет шов, чтобы в дальнейшем интересно смотрелось. Кусочки достаточно хрупкие, по этой причине сильно на них не давите. То есть аккуратненько, как бы слегка надавливая на центр. Таким образом. И смотрите, я вклеиваю, закрывая какие-то вот косяки, которые были при шпатлевании. Например, вот так. Очень красивые получились с разводами с обратной стороны. Тут я еще нашла одну 90 градусов. Мы ее будем вклеивать, наверное, вот сюда, наверх. Ну и также по рисунку делаю другие цвета, выкладываю. То есть рядышком, к примеру, с голубой я выкладываю желтенькую. И такой маленький шовчик между ними. Далее беру вот такие еще кусочки, вот у меня есть интересные. Узор сам по себе, он внутри, то есть он находится как бы на протяжении вот всей этой шпаклевки, поэтому даже при вышкуривании рисунок, он будет виден. Не будет видно вот этого отпечатка, оттиска не видно будет. По центру приклеим. И беру красный. Их тоже распределяю по не совсем ровным местам. Там, где, к примеру, какие-то изъяны хочется закрыть, я там ее распределяю. Ломаются они достаточно легко, то что они тоненькие сами по себе. Просто если делать еще тоньше, то они прям разваливаться будут в руках. Здесь главное вклеивать неоднородно, чтобы они были по всей поверхности как бы раскиданы. И начинайте, лучше всего начать с более крупных кусочков, их расклеить на плитке, а потом уже добавлять мелкие. По композиции вы так лучше поймете, где это расклеивать нужно, а где это будет излишним. Голубых и синих у меня больше всего, поэтому их будет на поверхности большее количество. Поэтому я и швы, и основу делала в голубых тонах. Да, слишком много сразу не наносите площадь. Цементная шпаклевка начинает подстывать, то есть пленка сверху образуется, потому что вклеивать будет сложнее, то есть придется сильно давить. Поэтому 4 плитки нанесли и вклеиваете. Также, к примеру, когда вы украшаете елку, тоже лучше сначала развесить самые крупные шары, а потом уже добавлять мелкие игрушки и мелкие шары. Такая работа для меня больше сравнима, наверное, с наряжанием елки. То есть тем, что что-то такое интересное приходится творить, делать, и при этом ты видишь вот сразу результат. Вот этих яркие цвета, то, куда ты вклеиваешь, уже примерно даже себе представляешь, что в итоге получится. После того, как разместили все фрагменты мозаики на поверхности, дадим шпаклевке полностью высохнуть в течение суток. После этого перекроем все еще одним слоем той же самой цементной шпаклевки.
Заполнять всю поверхность шпаклевкой я буду не очень широким шпателем. Начинаю заполнять на сдир всю плоскость. То есть в процессе заполнения уже никуда не сдвинутся кусочки. Они зафиксированы в шпаклевке. Можно сразу заполнять поверхность широким шпателем. И уже где-то частично, где у вас оказываются пустоты, там мелким шпателем добавлять. Либо же, если вам сложно работать или неудобно, как мне, широким шпателем, то делаете все это узким шпателем. Эффект будет примерно тот же. Вам главное закидать всю поверхность, неважно каким сейчас слоем, ровным, неровным. Главное, чтобы вся плоскость была в шпаклевке. То есть, чтобы выровнять частички со шпаклевкой. Нужно работать шпателем в разные стороны, заполняя все пространство между фрагментами. Аккуратнее вот с такими маленькими кусочками. Их главное заполнить, но при этом не сдвинуть. Здесь никуда можно не торопиться, шпаклевка достаточно долго высыхает на поверхности, ну и также в ведре. Время работы с ней где-то час-полтора вполне можно будет управиться. Закидали таким образом примерно 2-3 квадратных метра поверхности стены. После возвращаемся уже к нанесенным участкам, там, где шпаклевка начала подстывать, и ее слегка приглаживаем. Делаем мы это при помощи губки и пульверизатора. Губку можно взять ту, которая используется для затирки. Я возьму обычную автомобильную и начинаю приглаживать, чтобы выровнять слегка плоскость и при этом, чтобы завтра было меньше трудов ее вышкуривать. Слегка подмачиваю и начинаю круговыми движениями затирать. Аккуратненько выглаживаю вот эти перепады, плюс слегка открываю частички, чтобы видно было, где необходимо вышкуривать. Некоторые из них откроются целиком, а где-то появится только силуэт. В процессе замыливания поверхности открываются мелкие недочеты и кратеры, которые можно сейчас заполнить шпаклевкой, чтобы в дальнейшем их не перешпаклевывать. Сильно много воды не нужно, главное, чтобы легко скользила губка. Процесс этот несложный. Можно такими движениями, то здесь уже как удобно. Удобно полукругом восьмеркой проводите полукруг восьмерка. Если удобно именно из стороны в сторону, то можно так. После того, как замыли всю поверхность, нужно дать шпаклевке полностью высохнуть в течение суток. После этого приступаем к ее шлифовке. Перед началом такой работы необходимо понимать, что в процессе вышкуривания будет очень много пыли. Поэтому необходимо начинать работу, если у вас есть механизированный инструмент для этих работ – пылесос и шлифовальная машинка. Самый сложный этап у нас закончен, мы вышкурили всю поверхность и проявили рисунок. В процессе зашкуривания начинайте с самой грубой наждачной бумаги, то есть это 60-е, 80-е зерно, постепенно повышая до 120-й, 180-й. Так получите более ровную и гладкую поверхность и при этом потратите меньше сил. Далее будем удалять малярный скотч со швов. Для этого нам потребуется канцелярский нож. И начинаю постепенно удалять скотч, при этом подрезая, где нужно, уголочки. То есть он здесь чуть уже хуже идет, поэтому я его удаляю вот таким образом. Дальше эту кромку мы сошлифуем, и будет очень ровный край. Можно это сделать аккуратнее, то есть подрезаете с краев и так вот постепенно его вытаскиваете. Можно, конечно, таким образом, но мне кажется, это очень долго будет и очень
много времени на это уйдет. Поэтому я проще буду снимать это все вот таким образом, а потом прошкурю, чтобы был более такой больший скат у краев плитки. Такая лента, она прорезиненная, поэтому она не промокает. И ее возможно удалить из уже засохшей шпаклевки, нежели чем обычный малярный скотч. То есть со скотчем такое не получится. Нужна именно прорезиненная основа. Там, где более тонкий слой шпаклевки, там, конечно, легче идет. Где потолще, идет чуть хуже. Ну, так ничего сложного. Аккуратно. И доходим вот до шва. Удалили. Оторвали горизонтальные, приступаем к вертикальным. Конечно, не вся она так гладко рвется. Местами она просто обрывается, по этой причине где-то приходится ее немножко подоттирать. Если не хотите таких дальше трудоемких вещей, то лучше каждый раз при новом нанесении шпаклевки переклеивать контурную ленту. Да, расход будет ленты в 2 раза больше, но при этом будет легче ее вынимать, пока сырая шпаклевка. В некоторых местах она прям очень хорошо идет, очень спокойно. А где-то вот она тяжелее, по той причине, что шпаклевки здесь толщина идет большая, порядка где-то 3-4 миллиметров. Поэтому она не везде идет легко. Там, где толстый слой, там придется все это делать поаккуратней. Но вынуть ее вполне возможно. Видите, потоньше слой, легче идет. Далее необходимо швы слегка прошкурить. Для этих целей я буду использовать рулонную наждачную бумагу 240 гридности и обычный толстый маркер. Маркер нам нужен для того, чтобы завести сюда. И далее накручиваем. При накручивании я его сдвигаю, обвожу весь маркер и обратно в ручке фиксирую. Завела за ручку и начинаю прошкуривать по этим местам. Двигаюсь по шву и сглаживаю как раз вот эти вот все неровности. Вот так достаточно ровненько у нас получается. Закончили прошкуривать швы. Далее грунтуем поверхность. Так как мы ее шкурили, поэтому это делать обязательно. Для этих целей я выбрала грунт для влажных помещений. Вот такой аквастоп с защитой от плесени и грибка. Развожу я его 1 к 3 с водой. На 300 мл добавляю 100 мл грунтовки. Хорошо ее перемешали. Переливаю в ванночку. И наносить буду при помощи валика с длинным ворсом. Начинаю грунтовать. Начинаю грунтовать с любой плитки. Сильно много грунтовки лучше не наносить, чтобы нам прям не стекало. Потому что где-то может немножко колер еще смешиваться. К примеру, там, где вы шкурили и остался темный пигмент вышкуренный, то может чуть-чуть окрашивать плитку. Поэтому в этот момент аккуратней. Концентрированный грунт очень хорошо обеспыливает поверхность, укрепляет мелкие частички. Поэтому пропиточный грунт, либо грунт глубокого проникновения в этом случае не очень хорошо подходит. При высыхании от грунтовки следы уйдут и будет поверхность однородно белая. Для этих целей лучше выбирайте грунт, который при высыхании будет прозрачный. То есть голубой либо розовый аквастоп не подойдет. Поэтому обращайте это внимание при покупке.
Потому что грунт, который имеет пигмент, хоть небольшое количество, он будет окрашивать белую шпаклевку. После того, как прогрунтовали, необходимо дать поверхности полностью высохнуть в течение 2 часов. После этого ее можно будет покрыть эпоксидной смолой, либо же, как я, защитным составом для влажных помещений. Я выбрала Тикурило Супи Сауна. Она подходит для влажных помещений и выдерживает контакт с водой. Также ей можно покрывать не только дерево, но и бетонную поверхность. Переливаю его в ванночку и буду наносить валиком с коротким ворсом. Такой лак создает не блестящее покрытие, полуматовое, поэтому сильного глянца не будет. Если хотите поверхность более глянцевую, то выбирайте эпоксидную смолу. Главное наносить лак равномерно на всю поверхность, и в углубление, и на плоскую часть. Данный защитный состав хорошо выдерживает влагу. Его можно использовать как по деревянным, так и бетонным поверхностям. Лак необходимо нанести в 2 слоя, межслойной сушкой 2 часа. Нанесли 2 слоя защитного состава, теперь нужно ему дать высохнуть в течение 2 дней. После этого можно использовать плитку, то есть поливать на нее водой. Эффект террации получается достаточно натурально, выглядит не как будто он нарисованный, а как будто действительно там каменистые вкрапления в нем. За счет того, что мы использовали гидроизоляцию и цементную шпаклевку, поверхность плитки у нас получилась достаточно влагостойкой. Если ее еще при этом покрыть эпоксидной смолой, то она получится еще и вандалостойкая. Так как мы брали максимально простые материалы, то есть использовали простой защитный лак для саун, то поверхность получилась не настолько жесткая, как от эпоксидной смолы, но при этом достаточно влагостойкая. Сама плитка террасы мне очень нравится. По этой причине мы ее и стали делать. То есть на просторах YouTube очень мало вариантов того, как сделать именно имитацию плитки под терраса. При этом практически все варианты с вышкуриванием, и я другого варианта, как вышкуривать, не вижу, чтобы он смотрелся максимально красиво. Но если вы хотите более ровные, одинаковые фрагменты в виде квадратов, треугольников, то тогда лучше использовать трафарет. Через трафарет нанести несколько видов затирки и после этого закрыть все это цементной шпаклевкой. Но проблемы не будет таких разводов. Опять же, плюс то, что мы отдельно заливали и потом кололи эти кусочки с тем, что получаются разводы красивые. Там, где я распрыскивала, не везде они остались. То есть вот где-то кусочки остались видимые. Можно было это не делать, а подмешать на нее красный пигмент. То есть вам на будущее, если будете повторять такой эффект, то лучше все делать именно с недомесом, сверху ничего не распрыскивая, никакие капельки не делать. Терраса подразумевает собой именно маленькие фрагменты, такие вот кусочки, когда вблизи смотрится поверхность полностью неоднородная. То есть нет такого, что вот только гладкая и кусочки. То есть есть еще маленькие какие-то вот фрагментики. Очень интересно смотрится. Расскажи, пожалуйста, по основанию, если гипсокартон влагостойкий, что нужно делать? Если вы нанесете напрямую цементную шпаклевку на гипсокартон, то в конечном итоге, скорее всего, она будет отваливаться. Из-за того, что слишком быстро влага выйдет? Да, слишком быстро влага, слишком много этой влаги, опять же, в цементной штукатурке, ей нужно эту влагу. В гипсокартоне в ней, наоборот, влажности недостаточно, она будет вытягивать из себя. Поэтому лучше изолирующий слой в виде гидроизоляции нанести. То есть это обязательно. Если на обычную стену наносим, можно без гидроизоляции? Если обычная стена не в зоне душа, то можно использовать без гидроизоляции. Если в зоне душа она? Обязательно. Вот при таком способе обязательно. Если использовать эпоксидную смолу, то можно не наносить. То есть тут все дело в том, чем мы все это защищаем. Да. Если лак, то нужна гидроизоляция? Да, конечно. Лак пористый, он паропроницаемый, он дышащий, он экологичный. По этой причине он будет пропускать через себя влагу. Цементная шпаклевка не боится влаги, но будет бояться то основание, на которое оно нанесено. Поэтому гидроизоляция здесь нужна. Вариант такой плитки стоит делать, если у вас есть строительный пылесос и шлифовальная машина.
Так будет и проще, и легче, и при этом как бы не будет вот этой излишней грязи. Если вы собираетесь это делать вручную, то сразу предупреждаю, это очень грязная работа. Ну почему для детской? Трац не для детской, оно очень красивое, но вот как раз-таки оно подойдет вот в какой-то вот минимализм, к примеру, что-то натуральное, с деревянными рядышком поверхностями подойдет, какой-то белый, к примеру, декор, белые шкафчики. Ну, какой-то радостный, я не знаю, как фейерверк. Ну, ванна должна быть радостная, там же не надо спать. Она должна быть бодрящая, то есть бодрящие, яркие, радостные цвета, то есть какие-нибудь такие вообще оранжевые, апельсиновые пусть сюда. Теплые, хорошие цвета. Да, на сегодня все. Будем заканчивать это видео, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Также не забывайте подписываться на мой инстаграм, ссылка на который находится в описании под этим видео. Всем удачи, здоровья, пока! Ксюша, что ты вообще хочешь сказать? Может быть, у тебя есть какие-то слова для новых подписчиков? В последнее время очень много людей подписалось. Да, всем огромное спасибо, вас уже очень большое количество, за последний месяц подписалось более 20 тысяч человек, я этому безумно рада, большое вам всем спасибо, что вы подписываетесь, что вам интересен мой канал и мой контент. Ну а на сегодня все, наверное? Да, на сегодня все. Продолжайте подписываться на мой канал, ставить лайки, оставлять комментарии. Всем удачи, здоровья, пока. Всем удачи и здоровья. Да. И то. На этих трагических словах мы заканчиваем передачу. Если мы соберем 1 миллион просмотров на этом видео, мы сделаем в анусе такое. Ну смотри, я это в начало самое вставлю. А что вставлю?